свернул трамвай на улице Титова, разбрызгивая по небу сирень и облака, и я с тобою снова. Летят над головою «Добрый день!» День добрый, это наша остановка, знакомый по бессоннице пейзаж, кондуктор, на руке татуировка, не твой навеки, а бессменно ваш. С окурком примы я на первом плане, хотя меня давно в помине нет, мне 18 лет, в моем кармане отвертка, зажигалка и кастет. То за руку здороваясь, то просто, кивая подвернувшейся шпане с короткой стрижкой небольшого роста. Как верно вспоминают обо мне. Перехожу по лужам переулок, что муза, тушь растерла по щекам. Я для тебя украл цветы, учурок, и никому тебе не отдам. Я мир швырну к ногам твоим, ребенок, и мы с тобой простимся навсегда. Красавица, когда крупье подонок кивнет амбалом в троечках, когда весь выигрыш, поставивший на слово, я проиграю, и в последний раз свернет трамвай на улице Титова, где ты стоишь и слезы льешь из глаз. Не привыкайте никогда к любви. Не соглашайтесь, как бы ни устали. Чтоб замолчали ваши соловьи, и чтоб цветы прекрасные увяли. И главное, не верьте никогда, что будто все приходит и уходит. Да, звезды меркнут, но одна звезда по имени Любовь всегда-всегда обязана гореть на небосводе. Не привыкайте никогда к любви, разменивая счастье на привычки, словно костер на крохотные спички. Не мелочись, а яростно живи. Не привыкайте никогда к губам, что будто бы вам издавна знакомы. Как не привыкнешь к солнцу и ветрам, и ливню средь грохочущего грома. Да, в мелких чувствах можно вновь и вновь встречать, терять и снова возвращаться. Но если вдруг вам выпала любовь, привыкнуть к ней, как обесцветить кровь или до копейки разом проиграться. Не привыкайте к счастью никогда. Напротив, светлым озаряясь гореньем, смотрите на любовь свою всегда с живым и постоянным удивлением. Алмаз не подчиняется годам и никогда не обратится в малость. Дивитесь же всегда тому, что вам заслужено или нет, судить не нам, но счастье в мире все-таки досталось. И чтоб любви не таяла звезда, исполнитесь возвышенным искусством. Не позволяйте выдыхаться чувствам. Не привыкайте к счастью никогда. За два прожитые едва не мелькают, как огни в метро тоннеле. В ночь, когда все же ты ушла, улетели прочь крылатые качели. В комнате теперь пустой остались сиротливо лежать, чтоб снять чужую боль, три ампулы морфина. И в комнате теперь пустой остались сиротливо лежать, чтоб снять чужую боль, три ампулы морфина. Три ампулы морфина.